Здравия, дорогие друзья! Продолжаем наши выпуски «О чем говорят мужчины». Снова в гостях у Александра Ивановича. Игорь Львович с нами. И к нам еще присоединился еще один наш соратник. Сейчас он выйдет. Сегодня мы с Игорем Львовичем будем делать маленький кулинарный шедевр, который называется мясные креветки. А как это делать, сейчас мы будем вместе учиться. Ну и заодно и вам покажем. Вот, костерок у нас уже на маганчике готовится. Александр Иванович вот компоненты несет. И сейчас будем вместе перед мужскими разговорами готовить вкусняшку. Потому что на пустой желудок разговаривать не очень хорошо. Александр Иванович, мы уже встречаемся в мае теперь. Раньше мы встречались в марте. Пару слов нашим зрителям. Очень хорошего лета всем желаем. Настраиваемся сами на трудовое дело. Вот, сейчас немножко друг друга побалуем мясом, приготовим на дровах. Дальше поговорим на те темы, которые мы... Чевапчичи, Что там у нас, Игорь купаты, Скажи. мясные креветки, потом у нас еще там ребра есть. Есть у нас еще Так, самоварчик сейчас. Алексей Сергеевич, а вы присоединяйтесь челогач сюда. будем Подходите. делать. Вот Алексей Сергеевич Семенов. Вы его тоже в наших передачах на РЕН-ТВ видели, но вы не знаете самую главную тайну Алексея Сергеевича, о которой мы обязательно расскажем. Это его уникальная экспедиция на Кольский полуостров зимой. Это вообще очень интересно. Очень. Да, это будет Очень, очень душевно. Это будет интересно Очень. узнать. Так, сейчас мы Да, сейчас перенесем... Апатиты, да, тогда коробочка. Да, и апатиты, и куева, и все там было. И очень интересные аномалии, которые Алексей Сергеевич лично наблюдал, но об этом мы отдельно расскажем. Ну, не только я наблюдал, все наблюдали. Ну, все наблюдали, да. Это Вот немаловажно. Не только одного мне было. сейчас принесем ножичек и будем учиться вместе с вами готовить мясные креветки. Креветочного мяса там нет, а какое там мясо? Игорь Львович. Куриная Вот, курочка у с нас уже есть. бекончиком. Бекончиком. А как это делать, сейчас мы вам покажем. Николая вода. Традиционный самоварчик. Клязьма, да, маленький самоварчик наш. Домашненький такой сейчас мы сделаем. Сейчас туда Это иранские, Саш, ты говорил? Да, это иранские, они такие делают. Походные. Маленькие, походные у них называются, да. И мы его уже показывали. Мы его уже показывали, да. Но он милячий. Его Он действительно маленький, в да, его машинку удобно с кинул. собой брать, да. И... Ну, наш самовар не хуже, конечно, ничем, вот. Но этот быстрее. Просто этот маленький. И по маленький, и размеру. быстрее, да. Да, почему-то до сих пор вот не восстановили походные самовары, которые у нас в культуре раньше были. Мы в каком-то фильме даже их описание подробное давали. И мы их с вами снимали в экспедиции подробно. Это было в городе, ну, Кус, в музее снимали. Александр Иванович, мы раньше даже снимали. Или Это где было- первый раз? Слушай, это была С первая ручкой, экспедиция, помните, когда мы которая- на Урал ездили. А или на Урал где-то первый мы снимали. На Там. той реке, на реке Урал, где Чапаев утонул. Да, якобы. да. Вот мы как раз там И вот этот эти самовар походные показывали. самовары, да, где вот так вот ручка идет, вот так. Вот так вот идет длинный носик, вот так. А на ручке еще в конце как бы колечко есть. Для чего? Все функционально. Значит, за веревочку вот это на любой сучочек на улице. Самовар растопили, он у тебя висит. Вот так вот на носик нажимаешь, на носик. И он вот этой длинной струйкой метровой сразу тебе наливает правильную кислородом обогащенную водичку. Вот эту вот. И не такую горячую. Никогда не забуду фразу. Во. Вода должна играть. Вот. Да. Так, щипчики Коль, надо помнишь? для углей. Так, Алексей Сергеевич, пойдем возьмем правильный нож для мяса. Пойдем. Потом возьмем правильный нож для мяса. Вот здесь вот он лежит. Вот в этом чемоданчике надо достать нож, да. Ага. Вместе с микрофоном Sennheiser. То есть, что нож, вот это или вот Нет, это? Sennheiser мы потом используем. Давай пока нож возьмем. Хорошо. Не будем синхайзером лизать? Нет. Патриот. Хороший нож. Тоже не надо. О, Щепочки взять для самовара. Что, хороший нож? очень прям. Любимый походный нож. В том году взял его в Адыгее под видом кизляр. Конечно, это не кизляр, это, Ну, это не местные, кизляр, это да. местные аборигены делают, но делают очень хорошо. Причем я его еще не точил. Вот он как Ну, бы это был. видно, что не Сюда точно. ножичек. А, хороший ножичек, да. Надо поточить. Хороший ножичек. Цельный, Чуть-чуть, да? чуть-чуть. Там у него чуть-чуть. клиночек. Ну да, надо его поправить.
Но для курочки нам более чем достаточно. Алексей Ильич, я тебе секрет уже рассказал. Что такое, по твоему мнению, мясные креветки, которые мы сейчас будем делать? Это рулетики маленькие, которые скручены из куриного мясика. Вот, я так понимаю, с бекончиком. Да, обернуты бекончиком. А зачем нужно бекончиком мясо обертывать? И почему мы вот не замариновали или ничего не делаем? А потому что бекончик содержит жир натуральный. Вот. И оно в нем все вот это вот прожаривается, оно запекается и зажаривается прямо в собственном соку. Так, собака уже напряглась, она ждет мяса. Ну, не без этого. На самом деле этот рецепт чем хорош? Он позволяет достаточно быстро, то есть у вас в течение часа должны гости приехать, нужно что-то быстро вкусно сделать. Либо грудка, либо просто филешка, бекончик, вот это странное сочетание. Шпикачки также можно тоже обернуть. Шпигачики, ну, в принципе, я специально взял побольше. Обычные сосиски. Можно попробовать, да, это будет, кстати, очень интересно. Задача правильно кубики, полосочки порезать. Я предлагаю где-то 2 на 2 брусочки делать. Угу. Досочки у нас нет, поэтому... Нет, ну досочку мы сейчас найдем. Так, сейчас найдем досочку. Да, Игорь Львович нам досочку раздобыл. Сейчас будем поварить. Нарезать Да. филешечки. Сильно длинные их не надо. Ты вот так хочешь? Ну да. Ну, поперек волокон же режут. Угу. И Так. потом будем заворачивать бекончик. А если бекончик останется, мы его как раз, как Олег Сергеевич правильно сказал, пустим, попробуем сделать экспериментальные чевапчичи. Тоже бекончик. Все просто, быстро и главное мариновать не надо. Да? А почему назвали мясные креветки? Потому что по вкусу очень напоминает потом вот креветочное мясо. Невероятно. Курица и креветка. А ты такого делаешь, родственники. Олег Сергеевич? А? Ты так еще не делаешь? Ну, я Кулинарно. похоже делаю. Ну, так. Кстати, вот эти большие кусочки можно пополам еще Вот так разрезать. Да. И жарится, но очень быстро, то есть буквально 5 минут. Да. Причем 2,5 с одной, 2,5 с другой, ну, при хороших углях. Это уже идет нарезка, да? Да, Да. вот. Надо. Александр Иванович подошел, сейчас тоже. Прям креветочки прям. Ну, похоже. Такие же такие. И очень бюджетно, кстати, получается на самом деле. Так. Вот так. Ты хочешь сразу выкладывать? Ну, или я сначала- просто отложу, чтобы они Да, не мне мешались. кажется, можно сначала порезать большую часть, а потом уже начать процесс обертывания беконного. Фарширование. Ну, фарширования немножко нет, но тем не менее, да. Ну, почему? Мы бекон фаршируем куриным мясом. Ну или так, да. Все верно. Ножичек хороший. Прям. Ну, ты вот поточил великолепно. Красота. Я почему и говорю, что этот ножик очень хорошо вот как раз для таких вот операций подходит. Операции. Или так оставим. Ну, пусть будет крупненько. Нормально. Ужарится. Сушится. Веселую креветку будем делать? А это большую просто обернем? Нет, перца, Да, конечно. Знаешь, конечно. как эти веселые пельмени раньше было. Дома, когда готовили самолепные, делали один веселый пельмень. Да, и, слушай, он не веселый, кстати, пельмень, Саша, назывался. Не помнишь, как это говорит? Кому вот этот пельмень-то попадет Там с то ли перцем? на удачу, да, Ну, будет. какой-то, да. Сюрпризом. Ну, в общем, нет, там какое-то другое название. Счастливый пельмень. Будем По счастливую поводу креветку счастливого делать. я бы поспорил, конечно. И вольта. Пока вот мяско ты режешь, давай сделаем небольшой анонсик вот этой экспедиции 2009 года, 8-го. 8-го. Пару слов. Ой, ну а что, экспедиция как экспедиция. Вот, по следам Барченко ходили, изучали, в том числе местный фольклор. Вот. На Кольский. На Кольский полуостров, да, в район Сейдозера. Вот. Это гряда горная Агун-Дасчор. Вот. И по преданиям местных аборигенов и, как это в простонародье принято говорить, шаманов,
Нойды. но они самые, но нойды самые. Вот. Ну, самые это народность, а нойды это местные, как шаман. Да. Вот. Нойды, по-другому не скажешь, ибо неправильно будет. Вот. Ходили по местам силы, изучали окрестности, по следам местного фольклора, даже не фольклор, я бы даже сказал, прям серьезная мифология. Вот. Ходили к Куйве, вот. Действительно необъяснимые явления, да, там даже академики приезжали, изучали это явление, вот изображение Куйвы, божества злого. Вот. Говорят, что мох, но почему тогда он не везде равномерно на скале, а только вот в форме человека. Нет, очень много интересных мест там. Но об этом мы отдельно расскажем. Я даже больше того скажу. Мы с Олегом Сергеевичем уже Потрясающее место. месяц назад первичное интервью подробное записали. Да. У нас огромное количество съемок с той экспедиции. На самом деле, а что получается? 16 лет съемки лежат. Почти, да, 16 лет. И вот пора, мы тогда с тобой еще проговорили, почему важно, это мы сейчас только поняли, спустя уже, у нас бороды седые стали у обоих, да. Если бы, мне кажется, мы тогда этот фильм выпустили, он был бы менее... Понятен. Понятен, да, в первую очередь для нас. Потому что, наверное, Да. нужно было многие вещи переосмыслить и, что называется, седины в бороду набрать. Да, да. Это как «Мастер и Маргарита». В юном возрасте читаешь как сказку, подрос посерьезнее, а сейчас вообще уже пробирает до мурашек. Разные отношения. Но об этом мы поговорим чуть позже. Да. Ну что, переходим к бекончику. Да. К процессу фарширования. Что такое сосиски? Это полиэтилен фаршированный мясом. Маленький лайфхак. Бекон надо выбирать максимально жирненьким, потому что, так как мы ничего не мариновали, у нас... А здесь язычка нет, что ли? Нет. Слушай, ну должен быть, наверное, где-то. Нет, смотри, вроде... То есть наша курочка в этом бекончике должна фактически вариться. Да поди ножом, не майся. Нет, надо все по правилам. Это производителям заложено. Так, ты сейчас хочешь оттоптаться по производителю? Не будем топтаться по производителю. Но черный кабан запаковал хорошо все. Я как настоящий повар должен снять дегустацию. То есть ты вот так решил. Ну, я должен понять, где более жирная сторона, где менее. Ты голодненький. Немножко. Да, вот здесь жирненькая сторона, надо... Какая жирненькая, они обе жирненькие. Она вся жирненькая. Нормально, можно делать. Так, ну что, мы тогда просто берем и заворачиваем, да? Да. Слушай, так ты можешь прямо здесь заворачивать. Прямо вот сюда, на бекончик клади и как ребеночка пеленай. Что там жрут они? Не там, знаю, там? что-то у нас там разговоры у мужчин, по-моему, пошли, они там что-то колются. Мы же на решеточке будем, да? Да, и на решеточку можно сразу выкладывать. Так. А надо Александра Ивановича пригласить. Александр Иванович, можете нам помочь сразу на решеточку выкладывать? Хлопануть нам надо, Да, хлопануть. Слушай, я бы разрезал пополам еще вот эту штуку. Какую? Ну вот эту. Не, нормально. Давай разрежем. А зачем? Понимаем? Там бекон не хватит. Да, слушай, ну не хватит бекона, не хватит. Значит, чевапчичи будут без бекона. Да ладно, я нормально все сделаю. То есть большому куску И рот радуется. Да. и желудок. И все вместе. Конечно. И попа. Да, только можно как-то в сторонку убрать. Это сюда подвинуть. Вот это да, вот Да. это все вот. В сторонку Немножко пока, сюда да, и пока, тогда да. у нас как Место раз место было, что О, вот. Отлично. Вот. Клади. Наоборот. Разверни. А оно уже развернуто. Это вот без разницы, понял, да? Нет, да. Ну да. Оно правильно лежит, просто Нормально потом всё. возьми и Всё, переверни. понял. Все, вот на эту сторону. Клади, ее уже обожгли решеточку, так что почистили. можно. Отлично. И по виду, как креветка. Ну или так. Так, мы сейчас автоматизируем этот процесс.
Автоматизирован. Так. Блин, бекончик прям хорош. Ну вот да, жирненький, правильный, должно хорошо курочка в нем провариться. Главное, не пожадничать, 2 штучки не забрать. Это главное мне с камеры не отворачиваться, тут будешь тут бекончик подтыривать, дегустировать. Смотри, что там такое. Снимай. НЛО. Так, где бекон? Нет, уже все. Красота. Ну просто красота. И она, главное, быстро делается и вкусно. Посмотри, как это делает. Handmade. Совершенно случайно эту тему придумал, решил попробовать. Нет, это очень И вкусно. оно вроде как бы... Ну, Заколосилось, я понял. ну, можно так сказать. Причем легкая небрежность здесь Да, даже да, дает да, как да. бы свой шарм и первобытность. Ну да, ты прав. Мало бекона много не бывает. Или много бекона мало не Давай бывает. по 2 буду поворачивать. По 2 заворачивать? Да. Слушай, ну двойные тогда их лучше отдельно, потому А там что у нас еще же есть эта прям пачка бекона. Нет, ну есть еще бекон, но как мяса бы много. мясо. Сейчас еще тоненькую возьму. Ну, возьми тоненькую. Парные будет. И уже ручки жирненькие, уже так это. Вот ты бекон не таскай, ты просто пальцы облизывай, и все, и нормально будет. Реально, бекона-то не хватит. Что такое-то? Нормально все будет. Все будет хорошо. Опять что-то летит. Уже не работает. Не работает? Блин, а летело вроде. Значит, работает, получается. То есть процесс прошел, Олег Да, я Сергеевич. сначала быстренько запечатал мясика, Ну правильно, да. чтобы сок остался внутри. А потом где-то раз в пару-2 минут переворачиваем. Сейчас 10 минут будет готово. Пошли креветочки жариться, да? Будешь этот рецепт использовать? Конечно. Блин. Ну сначала надо пробу снять. Вдруг не понравится. Понравится, я уже по запаху чувствую. Огонь. Так что... Ну и, естественно, космос. Главный потребитель. Да, уже почувствовал, что сейчас что-то будет вкусное. Облизывается. Очень серьезный вкус. Андрей Сергеевич уже провел дегустацию. Свиная курица. Ну что Ой! скажешь? Что скажешь? Божественно. Ну, похоже на креветочку? Ну, внешне похоже даже, да. Это креветки похожи на то, что мы сделали. Что-то опять в дырочку не улетело. Так, давай с другой стороны. А вот так ее теперь, да. Мгм. Эх, так и Я так. предлагаю на решеточку сразу остаточки положить, пока мы Да, дегустируем, и чтобы оно, да, чевапчичи и остаточки мяса. Ну, давай, кушай, проверяй. Ну, на я себе. тебе хотел. Нет, ты давай кушай, кушай. Божественно. Прикрыли пока крышечкой хлебной. Мать увидится, приехал. Прилетел кормить. Ой, ой, вкусняшку дали. С собакой поделились, чтобы все честно было. Так, следующий заход. Остаточки курочки, Мгм. чевапчичи. Вкусняшечки. Там Олег Сергеевич, что ты бекончик привез? Ой, этот самый, что ты сказал, привез? Еще. Угу. Там еще стейки. Сейчас мы еще ножичку так На помоем. стойке надо дровишка еще. А это мы сейчас все сделаем. Челогачики будут такие. Вот так вот. Ой, с соком прямо. Так, сейчас я Мгм. попробую. Там, подожди, уголечек чуть надо, это Ну, самое. чевапчичи-то, может, хватит его? Поправить, Может, и не да. хватит. Этого хватит. чевапчик хватит, Этих да. хватит на них, да. Хватит. Сейчас вот это разобьется как раз и вполне. Вот, самое Вот оно. и ставь, все. Вот и ставь. Вон там еще с уголочка весь вытянется. Все. Почему вы обратили внимание на
такой эффект, как химиотрасса. Потому что то, что мы наблюдаем в небе, и то, что потом оседает на земле, на почве, оно является неким химическим, а иногда даже и бактериологическим продуктом. Вот. Исследуя вот эти вот остатки, которые падают на землю, пришли к выводу, что они содержат в себе соли алюминия, соли бария. И уже потом, когда эта тема была освещена в прессе во многих странах, стали признаваться, что действительно идет некий посев облаков с целью предотвратить глобальное потепление. Якобы отраженные лучи Солнца не должны достигать земли, то есть они как бы отражаются от поверхности вот этого перистого как бы поверхности, которая идет вот в виде такого облака, распространяется на большое достаточно расстояние, и тем самым предотвращается тепличный эффект. Вот. Но это, так скажем, отговорка ученых для того, чтобы объяснить то, что происходит в небе. Но пытливые исследователи, исследуя вот именно содержание вот этих вот веществ, пришли к выводу, что не все так гладко. И что вот эти соли, они влияют на почву, они не дают органическим растениям правильно расти, то есть да, восхождение вот этих семян замедляется. Вот. И, соответственно, эти земли уже трудно использовать под посевы фермерам, крестьянам. А крупные корпорации, используя ГМО в своей продукции, они пользуются этой землей, у них прекрасно все всходит, они употребляют вот специальные фосфаты для того, чтобы удобрять эти семена. Эти удобрения содержат также мощные дефолианты, которые когда-то использовались, например, во Вьетнаме как отравляющие вещества, типа оранж. То же самое используется для того, чтобы удобрять вот и бороться якобы с вредителями на этих почвах. Но уже эти почвы потом они вообще становятся непригодными для всхождения органических растений. А выращиваются там только ГМО-продукты, которые нужно, вот этот семенной материал нужно закупать ежегодно. И таким образом не только какие-то крупные хозяйства, но и целые страны подвергаются вот этому воздействию с тем, чтобы земли освободили для крупных корпораций, типа Монсанто. Вот. Ну вот у меня тут есть несколько фотографий интересных. В тот момент, когда начали наблюдать еще вот этот вот эффект, так называемый химиотрасс,